Всем привет, гуляю по парку Победы. 9 декабря 2023 года. Решил снять вот этот мостик, ведущий нас из парка Победы туда, на Веселую Слободу, в ту сторону. Если по нему пройти дальше, будет родник слева и колхозный мост слева, который закрыт, не скоро теперь отремонтируется. Хотя пешеходы могут по нему ходить. Многим этот мостик памятен, известен. С советских времен он здесь находится. Там овраг. Если туда пройти, грубо говоря, по дну оврага, упремся в дорогу, улица Зойка-Сандемьянская, а за дорогой будет озеро Веселое. Здесь такая глубина, наверное, метр полтора. Плюс снег еще нападал. Вот. Что еще сказать? Парк Победы, конечно, сильно преобразился, поэтому я решил снять, зная, что парк Победы уже не узнаваем практически. А вот мостик, те люди, которые здесь ходили в советское время, он, в принципе, порадует людей. Много там всего понастроили. И сцены, и скейт-парк, и памятники, и фонари. Много вырубили деревьев. Ну, а мостик как тут был, так, слава богу, и есть. И даже перил к нему не прибавили. Насчет перил не помню, были ли они в советское время. Но то, что мостик остался, по нему можно ходить, это очень хорошо. Ну, вот еще такой... Такая информация для посетителей Парка Победы. Спасибо за просмотр. Подпишитесь на канал Дмитрий из Орла в Яндекс.Дзен, в Рутубе, в Ютубе, в Одноклассниках, ВКонтакте. Зима. Минус 8, минус 9. Но можно гулять. Природа замечательная в этом месте. Всего вам доброго, до новых встреч.